Волгограда снесут летнюю веранду кафе. Эта новость сегодня занимает одну из лидирующих позиций в списке самых популярных на портале mtv.online. Речь идет о пристройке к точке общепита на Комсомольской. Администрация Центрального района признала деревянную террасу незаконной. Теперь собственник демонтирует объект или же террасу снесут в принудительном порядке. 5 июля в Волгограде откроется выставка Игоря Ларина «Пленэрные эксперименты». Познакомиться с работами мастера волгоградцы смогут в выставочном зале музея Машкова на улице Чуйкова. Экспозиция продолжит работу до 4 августа. В Волгограде пройдет фестиваль аниме «Мун Револь». Большой праздник для поклонников аниме-культуры состоится в молодежном центре «Лидер» 13 июля. Подробности читайте на сайте mtv.online. В Волгоградском музее-заповеднике «Старая Сарепта» отметят День Ивана Купала. Гостей ждут народные и славянские забавы, прыжки через костер, плетение венков, мастер-классы по изготовлению народной куклы-купавки и многое другое. Дима Билан поздравит Волжский с днем рождения. Он станет хедлайнером обширной праздничной программы по случаю 65-летия города. Завершится вечер большим праздничным фейерверком. А также, почему банковские карты заменили российским туристам плавки, можно ли защитить себя от неожиданного инсульта и как, по мнению бывшей солистки группы «Серебро», должны выглядеть правильные оттенки розового. Об этом и не только читайте на сайте mtv.online.